Это Кинкаку-зи. Он действительно покрыт тонкими слоями золота. Это Кимидзу-дэро. И что самое интересное, он считается самым большим храмовым комплексом в Киото. Прям вообще восторг, браво и вау. Ставлю этому месту 10 из 10. Всем привет! Это 10-й день моего путешествия в Японии. Сейчас я нахожусь в Арашияма, бамбуковый лес. Лес впечатляет просто своей тишиной, величественностью бамбука. И что самое интересное, что бамбук это не просто растение, а для японцев это символ стойкости и символ непрерывного роста, потому что бамбук растет очень быстро, и как раз именно он как бы символизирует силу к росту и стремлению к чему-либо в этой жизни. Но мы сейчас прогуляемся по этой тихой, приятной атмосфере и насладимся таким чудесным утром. В бамбуковом лесу становилось со временем все больше и больше. Поэтому, друзья, по возможности приезжайте как можно раньше. В 7:30 утра вот прям вообще никого не было. А уже в 9:30 была огромная куча народа. Если вы хотите спокойно поснимать контент, то приезжайте как можно раньше. Ну а я сейчас отправляюсь на завтрак в интересное место, где раньше располагалась резиденция мэра Кобаяши, а сейчас здесь действует пекарня и кофейня с авторскими десертами и выпечкой. Мы на второй точке маршрута. Это Кинкаку-зи. Он был построен в 1397 году, благодаря тому, что сёгун выкупил территорию и построил здесь свою виллу. Но после его смерти, соответственно, вся территория перешла во владение буддийского храма. И как раз, как вы можете видеть, Кинкаку-зи можно назвать золотым павильоном. Это его второе официальное название. И почему оно так называется? Так это потому, что он действительно покрыт тонкими слоями золота. Представить себе даже страшно, сколько килограммов золота ушло на все это красивое изваяние. Что ж, мы двигаемся дальше, насладимся прогулкой и посмотрим на Кинкаку-зи со всех сторон. Кинкаку-зи состоит из 3 ярусов, и каждый из них имеет особое обозначение. Например, первое обозначает вершина звуков. Это самая верхняя композиция с фениксом. Он построен по типу китайского дзен-буддийского храма. И как раз феникс олицетворяет возрождение и бессмертие. А второй этаж посвящен богине Канон. И как раз этот этаж построен по принципу самурайского жилища. А Канон является богиней милосердия. И третий этаж построен в стиле аристократичного дома, который как раз-таки символизирует простоту и умиротворение. Ну вот мы с вами снова в эпохе Эдо, потому что я сейчас нахожусь рядом с замком Нидзё. И он как раз являлся резиденцией сёгуната Токугава. Сейчас я стою рядом с главными воротами, и именно на них изображены мифологические существа, такие как дракон, феникс. Также мы можем тут заметить национальные японские орнаменты. И сейчас мы зайдем внутрь и насладимся как раз красотой внутри. Билет сюда стоил 1400 йен. Сам замок Нидзё был построен в 1626 году.
самое сердце замка Нидза — это дворец Ниномару. Он как раз разделен коридорами. Всего он состоит из 5 частей. Все стены прекрасно расписаны великолепной школой Кано. Смотреть одно удовольствие. К сожалению, снимать было нельзя, но все выполнено в идеальной технике. Позолоченные стены, которые поблескивают. И, конечно же, я обратила внимание на то, что скрипят полы. Сначала я не поняла, почему они скрипят. Подумала, ну, наверное, потому что очень древний дворец. Но потом я углубилась в историю и поняла, что на самом деле это специальные полы, которые как раз предупреждали о том, что кто-то идет. Их еще называют поющими полами. И что самое интересное, именно здесь вершилась история, именно здесь сёгунат Токугава принимала различные решения и устраивала государственные мероприятия и праздники. Вокруг дворца мы можем наблюдать 2 сада, Ниномару и Хономару. Они как раз были созданы для отдыха, релакса, а также медитаций. В целом, если честно, дворец такой огромный, что когда я ходила, мне казалось, что я хожу кругами, и он никогда не закончится, потому что очередь была еще такая спиральная. Но походить было там удовольствие. Прогулку как раз и хочу поделиться с вами своими впечатлениями. Наверное, мне очень напомнило Императорский дворец в Токио, в котором я была как раз в один из дней моей поездки. Но единственный плюс, то, что мне понравилось, то, что все-таки можно было зайти внутрь дворца и походить там, побродить. Очень живописные сады, и, если честно, наверное, замок Нидза мне больше понравился, чем Императорский дворец. Но, надеюсь, в следующей моей поездке в Японию я смогу также зайти внутрь дворца, и, возможно, я изменю свое мнение, кто знает. Завершаю я этот прекрасный, насыщенный день еще одним храмом, это Киимидзу-дэро храм. И что самое интересное, он считается самым большим храмовым комплексом в Киото. И как раз именно с него открываются потрясающие виды на сам город. Сейчас я немного прогуляюсь и также покажу вам виды. Киимидзу-дэро был построен в 778 году на горе Отова. Так что, чтобы сюда подняться, вам придется немного постараться. А еще мой личный совет. Не идите по туристической улице, ведущей прямо. Используйте соседние улицы, потому что так будет намного спокойнее, не так шумно. Хотя в главной улице тоже есть свои плюсы, потому что там очень много магазинов, и там вы точно сможете найти любой сувенир, который вы хотите привезти из Японии. Вернемся к храму. Самое интересное то, что под главным храмом находится водопад Отова, и из него истекают 3 источника. И местные приходят сюда для того, чтобы как раз попить воды из этого водопада, потому что по легенде он обладает целебными свойствами. Также есть 3 источника, каждый из которых как раз таки символизирует 3 ипостаси. Первое — любовь, второе — долгая жизнь, и третье — успех в учебе. Помимо того, что вы можете прогуляться по храму, вы можете заметить еще храм Дзися-дзинджу, который посвящен богу любви и брака. И говорят, что если вы сможете пройти от одного камня с закрытыми глазами до другого, то вас точно ждет счастливая любовь. Что ж, я это проверять, конечно же, не буду, но в целом интересно изучить культуру Киото, храмов и в целом культуру Японии. Сейчас прогуляюсь еще немного, посмотрю за прекрасным сооружением и выдвинусь уже на ужин.
Конечно, такие традиции имеют место быть, ведь в них есть своя загадочность и очарование, но в вопросах любви я все же привыкла доверять не случайности, а Богу. Так, в первом послании к Коринфянам, 2 главе 9 стихе написано: «Не видел глаз, не слышало ухо и не приходило на сердце человеку то, что Бог приготовил любящим его». Эти слова напоминают мне, что Божий план всегда больше, чем наше представление. Мы можем мечтать, строить ожидания, полагаться на случайности, но то, что Бог готовит, неизмеримо прекраснее. Иногда путь к своей любви проходит через ожидание, доверие и внутреннюю работу над собой. И именно в этом ожидании Бог формирует наши сердца так, чтобы мы могли по-настоящему принять ту любовь, которую Он приготовил. Не случайную, не временную, а настоящую, глубинную, ту, которая не требует доказательств и остается, когда все остальное проходит. Наконец-то добралась до ужина. Сегодня я нахожусь в Миоше Кибунатей. Это ресторан, который специализируется на меню с сетами. Я заказала себе вот такой чудесный сет-меню с 3 видами тофу, с тофу с юдзу, с кунжутным тофу и классическим. А также вы можете выбрать либо рыбу, либо мясо. Я выбрала себе мясо, и это вагю. Сейчас буду пробовать. Плюс ко всему подается 3 вида солений, суп с тофу также и яйцо, а также соус и бульон. Рекомендуется пробовать это блюдо 4 разными способами, и перед этим нужно разделить вагю мясо, внутри находится рис снизу, на 4 части, чтобы как раз попробовать 4 разными способами: с соусом, с бульоном, с яйцом и просто смешав все ингредиенты разом. Что ж, сейчас буду пробовать, дегустировать, а сет стоил 4000 йен. Ребята, это просто невероятно вкусно. Я попробовала пока первый вид, это обычное без всего, просто рис, соус и мясо, и это настолько вкусно, просто невероятно. Сейчас еще попробуем тофу, оно выглядит очень нежным, красивым. Я никогда в жизни не пробовала такого вкусного настоящего тофу, просто. Итадакимас! Друзья, ну что могу сказать, все было безумно вкусно, это просто вау, восторг, начиная от тофу, заканчивая мясом вагю. Тофу был невероятно нежным, по текстуре можно сравнить только с каким-то прям легким пудингом, я никогда не пробовала так вкусно. Вагю я вчера пробовала на рынке Нишики, но я почему-то подумала, что это не мое, потому что мясо было прям жирненьким, хоть и мягким. Тут, когда я попробовала, я поняла, что оно вообще не жирное, наоборот, оно прям такое, знаете, приятное, мягкое, сочное, жуется легко, вот прям вообще восторг, браво и вау, ставлю этому месту 10 из 10. После Кимидзудеру обязательно зайдите сюда, адрес я прикрепляю ниже, и в целом всем рекомендую, потому что людей тут немного, играет приятная спокойная музыка, и соотношение цены-качества полностью соответствует. В общем, я в полном восторге осталась. Вот и закончился наш день прекрасных дворцов и древних храмов. Спасибо, что были вместе со мной. Обязательно ставьте лайк и напишите комментарий. Но мы, конечно же, не прощаемся, ведь уже совсем скоро мы окажемся в Осаке, гастрономической столице Японии. Пока-пока! Первый олицетворяет... я забыла, как называется. И также с различными мифологическими, мифическими, да?